Привет, друзья! Привет, это Pima Life. И сегодня у нас интересный выпуск. Потому что к нам попала практически вся линейка гитар La Mancha. И было, конечно, бы странно не воспользоваться ситуацией и не послушать, как звучит кое-какая гитара. А именно вот эта гитара, потому что это гитара на 3/4. Это гитара, которая используется маленькими учениками. Либо тревел гитара. Ну да. Мне всегда было любопытно узнать, сильно ли оно отличается от полноразмерной гитары. Потому что когда играешь, как бы, вроде так же. Да, но это 3/4, 4/4, да. И мы сейчас сравним быстренько, как же все-таки по звучанию и по характеристикам дерева. Эти гитары все-таки отличаются. Отличаются, давайте начнем с сходства. Да. С того, что похоже. В общем, здесь у нас красное дерево, это, естественно, ламинат. Здесь то же самое. Гриф НАТО. Там то же самое. Тоже красного дерева. Ну да, как мы поняли. Здесь у нас палисандр. И там палисандр. Но дека, вот здесь дека массивная. А здесь ламинированная. Да, это, кстати, кедр, что тоже необычно. Кедровые деки в последнее время не так часто встречаются. 3/4. Я в полной уверенности был, что вот здесь как раз массив, здесь ламинат, а вот наоборот. Да, потому что здесь вот видишь, что такое? Да. Вот это наклеечка, а там нет такой наклеечки. Это говорит EGTA. Это Европейская ассоциация преподавателей игры на гитаре. То есть эту гитару они рекомендуют, а эту гитару они рекомендуют, но лучше эту. Ну да, во всех гитарах у La Mancha, честно говоря, был удивлен. Double hole, да? Да, так называемый double hole, то есть на бридже 12 отверстий, то есть, способ завязки такой симпатичный получается. То у меня, кстати, на дорогой гитаре такая на японской твоей. Но не путайте, не надо сюда 12 струн ставить. А ты не поставишь один. Хотя, наверное, есть кто попытается это сделать, но не стоит. Давай лишь скажем название. Да, то мы так начали и не рассказали. У меня в руках La Mancha Rubinito CM59. А у меня Rubinito LSM. Да, это, кстати, здесь получается мензура 59 да, это 63 сантиметров. Да? А это нет, это полноразмерно, это 650 миллиметров. Угу. То есть это 4/4. Самое главное преимущество La Mancha — это то, что у них есть все размеры гитар. Вообще? То есть для любого ребенка можно подобрать, в общем-то. От 47? Да, то есть у нас... Не лет, а 47 сантиметров мензуры до 65. Да, то есть у нас 59, а есть 47, есть 40... 53, 53, 59, 57, 63 и 65 стандартная. Знаешь, для чего это сделано? Покупайте гитары, ребенок растет, гитары покупаются и так далее. Да, кстати, хорошо. Так что другие производители тоже, что вы спите, пользуйтесь. И что еще интересно? Это действительно преимущество, потому что иногда приходят и спрашивают гитары, да, и либо стандартная, либо половинка, и все. 3/4 обычно. Половинка, кстати, не так. Даже у меня, например, была ученица, которой нужно было чуть-чуть меньше гитар, условно 7/8. И ее достать не было возможности. А здесь все, пожалуйста. В целом в этих гитарах все продумано. Да, это простые рабочие инструменты. И вот это еще интересно, друзья, это интересно, что это, по сути, наверное, аналог... Yamaha C40. Да. В принципе, как бы мы с уважением относились к этим гитарам, к которым мы делали обзор, да, на Yamaha C40. Действительно, она, наверное, выигрывает у многих гитар начальных уровней. Но вот эта гитара, я бы сказал, что могла бы конкурировать. Я тоже так думаю. В общем, как раз можно сравнить звучание. Да. А помогать нам в этом будет... сам Антонио Баранов. Черный пояс по гитарному искусству. Поехали, послушаем, как звучат эти две гитарки. Погнали.
Микрофон, а живьем, вот я скажу свое ощущение. Самое удивительное для меня оказалось, что это не тише, чем вот это. Да, Вот за счет записи. массива. Не знаю, за счет чего. А как думаете вы? Да, так что голосуйте, там у нас есть голосовалка, какая гитара вам понравилась больше. Но я думаю, мы увидимся в следующий раз. В следующую пятницу на нашем YouTube-канале в 12 часов дня. Пока! Гитара-голосовалка, сейчас. Все, пошли.